правильно сказали, что последний раз мы об этом говорили, не знаю, уже больше года назад, может полтора года назад, тогда тема стояла очень четко, как бы нужен ли системный банк плохих активов для всей системы, который бы создало правительство и в который могли всплыть плохие активы от разных банков, не только государственных, но и частных, и как бы использовать, где можно было использовать тот опыт из других стран, где такие банки создавались, или банки или агентства, насколько я помню, и консенсуса не было, что такой банк нужен. Почему? Потому, во-первых, что, что это обозначало бы очень большие затраты, новые затраты на разрешение плохих активов для правительства. Как бы правительство брало бы на себя частные риски. И что случилось? Интересный пример, который как бы показал себя всех цветах э, в то время это, это ирландский пример мы думаем, да. так, такая, такое агентство было создано нама э, оно называлось и то что хорошие намерения превратились в очень крупную проблему не только для банковской системы, а для всего правительства и, и конечно такой пример, э, э, такой пример надо учитывать думая о системных решениях э, плохих активов. Что случилось позитивного, так как мы видим в сфере плохих активов. Во-первых, да, в 2010 году уровень плохих активов все еще рос не так быстро, как в 2009, но как бы банковская система еще потерпела потери. В 2010 на базе новых созданных резервов на плохие активы, но Тенденция, как бы, резервирования одним ходом. Рост плохих активов, по нашему взгляду, он как бы приостановился и даже и в начале 2011 года мы видим уровень плохих активов как бы более стабильным, хотя бы он не возражает. А как вы раз... его оцениваете, если не секрет? Оцениваем что именно? активы в украине по вашим оценкам? Он, он, будем честными он все он все еще остается большим так есть разные подходы по счету плохих неработающих проблемных активов как бы их мы ни назвали есть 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 метод подхода национального банка есть есть другие методы то что например, пользует, пользует, использует Международный валютный фонд. Это как бы очень широкий, широкий объем, э, не, раб, не, сказал бы не работающих, но активов с проблемами. Рынок тоже оценивает своими методами тот уровень оценка рынки и валютного фонда, он где-то теперь 3, еще 35-40% остается. Но Кажется, что этот уровень не растет. Это позитив. Второй позитив ⁇ это то, что случилось с рекапитализацией всей банковской системы в 2010, 2010 году. Когда мы говорим о плохих активах, все понимаем, конечно, это, во-первых, потери для банков из-за резервирования на эти плохие активы. Решень, методы решения, как мы и говорили полтора года назад, есть разные правительство, налогоплательщики могут на себя брать эту, эту обязанность, как бы выкупать плохие активы, чтобы банки остались чистыми, и потом уже разрешать системам плохом банке. Мы согласились, что этого не надо делать. Альтернатива, конечно, что собственники банков сами, сами решают эту проблему с помощью нового капитала или, или других методов разрешения плохих активов. Дополнительно дополнительные где-то, не знаю, 20 миллиардов, наверное, и больше нового капитала влились в банковскую систему в 2010 году. Это в добавку к тому новому капиталу, который пришел в систему в 2009. Мы говорим, я, я не знаю, насколько точна эта цифра, но говорим где-то о 50 миллиардах, а может и больше, нового капитала, который пришел в систему. 50 миллиардов гривен нового капитала, который пришел в систему. И это как бы самый, мы видим это как бы самым главным инструментом в борьбе с плохими активами. Банки покрывают свои потери, а потом уже, конечно, вопрос стоит, как банкам, что банкам делать с этими плохими активами, которые все еще остаются на балансе. Теперь уже говорим о технических процессах. Что банк, что индивидуальный банк может сделать с ними? И банкиры, конечно, дадут лучше комментарий, чем я, но как бы, натурально выглядит так, что банк может разрешать их у себя внутри дома, как говорится, создавать департамент специальный, разрешать их. Может продавать, может отдавать какому-то коллекторскому агентству. Наверное, эти как бы три главные способы, методы, которые, альтернативы, которые есть у банков. Насколько они развиты и насколько, э, насколько работает э, рынок э, инвестиций в плохие активы. Наверное, было бы интересно тоже услышать от банкиров. По э, нашему понятию, как бы, рынок еще небольшой. Мы, мы выступали с предложениями в течение прошлого года, э, с предложениями правительству и Национального банку помочь этому рынку развиваться, помочь частным участникам рынка продавать и покупать плохие активы. Банкам продавать, тем, которые интересуются в, в таком бизнесе, работать с плохими активами, на это заработать, покупать эти активы. Рынок на сегодняшний день как бы, он еще не так развит, как, как мы думаем, он мог бы быть. Для этого препятствия самое главное, это, это, это разные законы и по, по, по налогообложению.